А перед началом этого видеоролика посоветую вам канал Мистер Дамир. Парень же снимает отличные видосики, ну и всякие прочее. Ставьте лайки, подписывайтесь на его канал, оставляйте положительные комментарии. Он репостит всех, кто ему это все сделал. Ну, а мы переходим к видеоролику. С вами я, Киллер Файгер. Сегодня я вам покажу, как построить вот такой вот офигенный камин. Да, но я сломал там кусочек. Сейчас поправим. Для начала я покажу, как он работает. При нажатии на кнопку он у нас активируется. При втором нажатии он у нас выключается. Ряд подобных штук вы, наверное, еще не видели. Так что садись поудобнее, поставь лайк, подпишись на канал. Жительный комментарий, а мы начинаем. Так. Что нужно для постройки нашего механизма? Для начала нам нужно из любых блоков, возьмем, какой я возьму, так, оранжевый бетон, и давайте построим такую вот вещь. 6 блоков высотой, 2, 3, 4, 5. Так, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Да. 6 блоков. И вот так. 2, 3, 4. Так. 5, окей. Хоп-хоп-хоп. 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Вот так. И вот так. С другой стороны мы ставим точно так же 4 еще раз. Так. Ну как вы хотите, мне это все равно. Я буду строить вот так. Вот что, собственно, вот такая вот у вас стенка будет получаться. Далее берем стеклянную панель, кварцевые блоки, блок мальта. И, кстати, зарядки. Тут у нас, собственно, камин будет типа в стиле хай-тек. Но если вы играете в больших версиях, которые я знаю, то есть 1.2.0.7, в этих версиях уже есть цветные стекла. Так что вы поставите там черные стекла или по вашему вкусу. Мне это все. Я строю вот так, как я хочу. Так, далее берем поршни легкие. Берем покрытие. Редстоун. Полублоки какие-нибудь. Так, тут, блин, зачем я поставил блоки? Тут мы прокапываем вот такую вот вещь. Ставим 3 легких поршня. Закрываем блоками магму. Тут, естественно, вы забираете нашими зажигалочками. Тут мы просто вот так заделываем. Вот тут мы типа сделаем дымоход. Так. Ну вот. И вот, собственно, тип ваш. И, ну, я его еще не подвел, но на камин уже что-то похоже-то. Ставим вот тут кнопку и вот тут кнопку. Далее что мы делаем? Ставим сюда через один блок. Сюда мы ставим 2 блока. Подводим вот так вот. Редстоун. Вот таким вот образом. А вот тут у нас должно уже стоять повторитель. Через блок вот тут у нас тоже стоит кнопочка. И нам нужно вот так. Вот так. Не так. Вот так. Прокопать до наших поршней. А я знаю, что они вот тут у нас. Прокопали. Здесь там блоки. Берем вот так. И сейчас. Так, подводим к этим повторителям
редстоунчик. Вот таким вот образом. И редстоун у нас должен вывести вот сюда вот. Что вам остается? Далее вам просто остается запихнуть туда зажигалки. Так. Оп. Блин. Сюда и сюда. Вот, собственно, ваш камин-то и готов. И вот, собственно, ваш готов. Очень-то прикольный такой вот камин. Когда мы нажимаем, он включается. Так. Когда при повторном нажатии на другую кнопку он у нас выключается. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Киберфрайер. Всем удачи, всем пока-пока.